Добрый день, я Альмиева Айгуль Азатовна, я мать 4 детей. Старшей дочери 12 лет, младшему 2 года. Я пришла в компанию 3,5 года тому назад и начала пользоваться продуктом EPL. Аптечной продукцией мы уже не пользуемся. У меня очень много результатов. Самый последний результат – это вот недавно ездили на природу вечером, и мой младший сын искупался на Каме, и ночью поднялась температура 39 градусов. В течение суток я ему давала Mels Grow, и вот сегодня у него все в порядке, температуры нет, веселый, бегает, насморка нет, кашля нет. Я очень рада, что я познакомилась с продукцией компании EPL, очень благодарна Гузелии Назмиевой, моему партнеру, директору компании EPL, за то, что она меня когда-то пригласила и познакомила с этой продукцией. Спасибо большое.